В 2009 году западная Украина вошла в состав СССР. то НКВД Степана Федока арестовывают. Около года он просидел в тюрьмах разных, и во Львове, и в Киеве, даже в Москве в Лубянке. Вот, просидел. Но затем его отпускают. Почему отпускают, неизвестно, почему отпускают. Вот, через вот примерно. Ну, очевидно, потому что, в общем-то, он действительно некой политической активной деятельностью фактически не занимался после 2021 года. Вот отпускают его, он возвращается э, во Львов, и во Львове дожидается прихода немецких войск. Тогда 30 июня 1941 года немецкие войска его заняли. Степан Федак младший, а отец его к тому времени уже умер, он умер в 1000... 1937 году, умер давно уже, за несколько лет до этого. И вот этот Степан Начфедак младший, когда немцы оккупируют Львов, тут же предоставляет себя в распоряжение немецких властей. Он очень хорошо знал не только в общем -то, украинский язык, русский язык, ну и знал польский язык, немецкий язык. Вот поэтому из-за знания языков, очевидно, его немцы направляют в, одну из, в одно из своих карательных подразделений, а именно в зондеркоманду 4А. Ну, как известно, очевидно, вам накануне нападения Германии на СССР э, были сформированы четыре так называемые АНЗАЦ-группы полиции безопасности СД. Вот. И одну из этих Айнзадз групп была Айнзадз С, которая действовала в тылу, в тылу, группы армии Юг, то есть на территории, на территории Украины. Эта Айнзадз С состояла из четырех команд. Две оперативные команды 5 и 6, две зондер команды 4А и 4Б. Так вот, одна из этих вот команд, а именно зондер команда 4А, была на одной из наиболее кровавых команд СД, которые действовали на территории Украины. Но она действовала не только на территории Украины, дошла до Сталинграда. Но в основном на территории Украины. На ее счету вот, за 41-42-43 год десятки так называемых акций, в ходе которых было исследовано более 100 тысяч человек, в основном евреев. В том числе на счету этой команды также и так называемая ГРОС-акция в Киеве в конце сентября 1941 года, когда э, было расстреляно только лишь за два дня, за 29-30 сентября 1941 года, около 35 тысяч киевских евреев. Так вот, вот в эту вот зондеркоманду вот, 4А уже в начале июля 1941 года направляют в качестве переводчика этого Степана Федока-младшего. Дело в том, что командам СД переводчиков всегда не хватало. В момент формирования туда были включены несколько переводчиков в эту команду, но из числа так называемых фольксдойча, то есть тех немцев этнических, вот, которые в конце 1939 -го года, в 1940 году переселились из Западной Украины в Германию. Вот несколько таких вот этнических немцев, этих Volksdeutsche, были включены в качестве переводчиков в эту вот команду 4А. Однако, повторяю, все-таки переводчиков в процессе деятельности этой команды оказалось не хватает, поэтому уже после начала деятельности эти команды получили разрешение подыскивать подходящих людей в качестве переводчиков из числа местных жителей. Ну, в первую очередь они, естественно, обращали внимание на фольксдойче, местных немцев, которые считались наиболее надежными, но также в качестве переводчиков привлекались и украинцы, тоже, которые считались наиболее надежными, вот в частности вот украинские националисты. Ну, Степан Федак в глазах немцев считался очень надежным украинцем, поэтому вот он также из-за знания языков, знал несколько языков, как я сказал, он был вот у команду 4 в качестве переводчика включен. Ну, из документов известно, чем занимались переводчики вот в этой вот команде 4 то есть они не только переводили скажем трофейные немецкие документы трофейные, точнее, советские документы с русского языка на немецкий. Они также активно участвовали в арестах, обысках, допросах. Ну а как гестапо допрашивали, я думаю, всем хорошо известно. Кроме того, переводчики также активно привлекались к участию и в акциях, то есть к расстрелу арестованных. Вот Степан Федак, как переводчик в этой зондеркоманде 4А, вот не только занимался переводами документов трофейных советских на немецкий язык, но также и активно участвовал и в акциях. В частности, он, по крайней мере, косвенно принимал участие в расстрелах киевских евреев в конце сентября 1941 года. Сохранились показания одного из переводчиков, Фолькс который служил в этой команде, который пережил войну, потом он был в Германии разыскан, был арестован, но, правда, перед судом не предстал, но, тем не менее, он фигурировал в качестве свидетеля по делу бывших членов этой зондеркоманды 4А. Так вот он, этот переводчик, звали его Яганес Матерна, вот он в своих показаниях указал на Федока как на человека, который вместе с другими переводчиками, вместе с другими членами зондеркоманды 4 принимал участие в вот этой акции в Киеве в конце сентября 1941 года. Ну, Степан Федак, по крайней мере, был назначен в оцеплении той дороги, по которой киевские евреи двигались к бабьему, бабьему яру. То есть Матерна не, не сказал на свое во время своего допроса, что Фидака активно принимал участие в расстрелах самих. Но тем не менее, повторяю, по крайней мере находился в оцеплении места, в оцеплении места, места казни, вооруженный пистолетом. Вот. Кроме того, Федак принимал участие также и в других акциях, которые Тазундер команда 4А проводила. Что касается его официальной биографии, которая распространяется вот нашими украинскими националистами, то в этой официальной биографии говорится только то, что этот Федак в 1941 году был участником так называемых походных групп ум а с 1943 года по 1945 год он служил в дивизии Галичина, поручником. Причем даже не добавляется, что эта дивизия была дивизией СС. И даже звание его указывается вот как поручник. Хотя, повторяю, такого звания в дивизии СС Галичина просто не было. Вот то, что говорится в его официальной биографии этого Степана, этого Степана Федока. Ну, на самом деле, повторяю, все было несколько иначе. Вот, в походных группах он не участвовал, повторяю, а служил вот в 1941 году, в 1942 году переводчиком в этой зомби-команде 4, 4. А, то есть, повторяю, активно участвовал в этой преступной деятельности, которой занималась эта команда. Но что касается дивизии СС Галичина, то действительно Степан Федак в 1943 году, когда дивизия начала формироваться, вступил добровольно в эту дивизию, но ему было присвоено звание непоручника а было ему присвоено название оберштурмфюрера СС. Сохранилось его личное дело как офицера СС, кстати. Оно находится и в одном из берлинских архивов, а также и в Национальном архиве Америки в Александрии. Вот. В этом его личном деле, так сказать, зафиксирован весь, весь его так называемый боевой, боевой путь. То есть действительно в Дебизе СС Галичина служил. Но правда, повторяю, не до 1945 -го года, как утверждается в его официальной биографии. Служил он в дивизии СС Галичина до апреля 1944 года, а с, 1900, с апреля 1944 года он был переведен, ну, опять-таки в звание оберштурмфюрера СС, в главное управление СС в Берлине. Было такое одно из управлений СС вот, в Германии, главное управление СС в Берлине. И вот в этом главном управлении СС в Берлине он служил до конца войны. Э, весной 1945 года э, в Берлине, это где-то в конце апреля, начале мая 1945 года, он пропал без вести. Скорее всего, он погиб во время боев, боев в Берлине. Этот Степан Фида. Кстати, вот его я вам покажу. Портрет этого Степана Федака. Но ему здесь э, 24 года. Ему здесь 24 года. Это у Степана Федора. Значит, это вот, кстати, тут есть газеты, которые в свое время издавались, я принес в качестве, так сказать, вот, образца. Диаспоры. Газеты, да, которые издавались украинской диаспорой в Америке. Тогда вот эта газета называлась На свобода, она издавалась в Нью-Джерси, в Америке в конце 19 века, 1-3 20 века. Вот в этой, кстати, газете тут имеется официальная биография Федока. Статья называется Про атентат у Львови. Тут приводится, так сказать, вот официальная биография такая, Так что кому будет интересно, можете почитать. Ну а в другом номере этой же газеты тоже называется Она Свобода. Вот, приводится. Материалы процесса Федака, который состоялся во Львове после того, как его, так сказать, этого Федока арестовали за покушение на этого вот на, на Пилсудского. Нужно сказать, что Степан Федак фактически является украинским террористом номер один первым украинским террористом, поскольку покушение на Пилсудского это был первый террористический акт, совершенный украинской военной организацией, которая была создана Коновальцем еще в Праге в 1920 году. И вот этот первый, самый первый террористический акт украинской военной организации был совершен именно Степаном Федаком. То есть с полным основанием можно сказать, что Степан Федак это действительно самый первый украинский террорист, поскольку потом позднее члены украинской военной организации проводили и другие теракты в Польше против польских официальных лиц. И, кстати, их называли федаковцами, вот именно по фамилии того человека, ...который совершил первый самый теракты в Львове еще в 1921 году. Вот. Такая была судьба этого Степана Федота. Повторяю, то, что он служил в зондеркоманде 4А переводчиком и активно участвовал в акциях, арестах, допросах, расстрелах. То, что он, скажем, вот потом служил в дивизии Галичина, опять-таки не поручником, а имел официальное звание СССР поскольку это видно из его официального э, дела как э, офицера СС. Вот это все, естественно, сегодня украинскими нашими националистами замалчивается, поскольку, в общем-то, это рисует этого Степана Федака в не очень приглядном свете.